Доброго вам здоровья, уважаемые желтоводцы! Впереди у нас с вами два больших праздника. 24 августа, воскресенье, мы с вами будем отмечать День независимости Украины. Ну а 30 августа – это наш традиционный городской праздник, День города, День шахтера. Об этих спортивных мероприятиях которые пройдут в эти дни, я и хочу вас проинформировать. Итак, 24 августа. К этой дате мы посвящаем соревнования по стрельбе с пневматического оружия, которые пройдут и проходят уже 19, 20 и 21 августа. С 14 до 19 часов в нашем микротире проходят соревнования сборных команд коллективов физкультуры города. О результатах этих соревнований мы вас проинформируем попозже. День независимости Украины проводятся также соревнования по традиционные соревнования юношеский турнир по футболу, соревнования по настольному теннису и шахматам. Всех любителей этих видов спорта мы приглашаем на наш спортивно-оздоровительную базу 24 августа, начало соревнований с 10 часов. Поэтому, уважаемые желтоводцы, приходите, мы будем рады с вами встретиться в этот праздничный день. 30 августа, как я уже вам сказал, мы будем отвечать с вами День города. Нужно откровенно признать, что настроение во всех и желтоводцев, и не только желтоводцев, не очень-то праздничное. Тревожное событие Востока естественно, накладывает отпечаток на настроение всех жителей города. А на некоторых даже горе, поскольку погибают наши дети, внуки, отцы. Это очень, конечно, прискорбно. И тем не менее, я считаю, что жизнь продолжается. Мы все верим в нашу победу. И поэтому давайте все вместе держаться, поддерживать друг друга. И, естественно, жить полноценной жизнью, приходить в спортивный комплекс, приходить в дворцы культуры и участвовать в культурных, спортивных мероприятиях. Многие из них мы посвящаем людям, которые, так сказать, несли свой вклад в развитие того или иного вида спорта. Так вот, инициативная группа во главе с Кариулином Сергеем Леонидовичем впервые создали, решили организовать соревнования по такому силовому троеборью. 30 августа в 10 часов на нашем стадионе будут проводиться открытые городские соревнования, которые войдут в такие дисциплины, как подтягивание на турнике, отжимания на брусьях и отжимания от пола. Троеборье, еще раз повторяю, подтягивание на турнике, отжимания на брусьях и отжимание от пола. Все участники будут разбиты на возрастные категории, то есть дети до 8 лет, дети с 9 до 12 лет, подростки, юноши и девушки с 13 до 17 лет, с 18 до 23 лет, с 24 до 30 лет, с 31 до 40 лет, 40-50 и свыше 51 года. Все дисциплины выполняются собственным весом. Организатор. И спонсор, как я уже сказал, Кариулин Сергей Леонидович утвердил денежные премии. Первое место 500 гривен, второе место 300 гривен и третье место 100 гривен. Я хочу сказать по поводу этих соревнований, что и здесь не важно сам результат. Я считаю, что каждый подросток, девушка, юноша должен сейчас в эти тревожные дни проверить свои физические способности. На что он способен в случае экстренных ситуаций. Поэтому это соревнование будет носить каком-то роде и патриотическое отношение. Как ты, украинец, готов защищать свою родину и на что ты способен. Поэтому я еще раз обращаюсь ко всем детям, подросткам, юношам, девушкам. Приходите 30 августа на наш стадион. В 10 часов мы с вами будем проводить соревнования по силовому троеборью, о котором я проинформировал. И победитель, естественно, получит достойное награждение. Все-таки 500, 300 гривен и 100 в наше время – это довольно неплохие средства для молодого человека. Мы вас ждем, уважаемые молодежь. Ну а 30 августа, помимо вот этих мероприятий пройдут следующие соревнования на нашей базе. Прежде всего мы приглашаем любителей волейбола на междугородный турнир по волейболу среди мужских команд. К нам гости приедут команды Днепродзержинска, Вольногорска, Криворога. Поэтому любителей волейбола мы ждем. С 10 часов в спортивном зале пройдет междугородный турнир. Любителей футбола... Мы уже информировали, еще раз повторяем, что традиционно. На День Металлурга мы едем своими командами в город Вольногорск и празднуем там. А на День Шахтера к нам приезжают наши гости, наши соседи, команды города Вольногорск. И на этот раз Вольногорск привезет футбол ветераны, волейбол и настольный теннис. Поэтому ветераны «Желтой воды» будут встречаться с ветеранами города Вольногорск. По окончанию встречи ветеранов на поле выйдут команды Крипто, которая будет играть с командой город Петрова. Поэтому любителей футбола мы приглашаем на эти мероприятия 30 августа з 10 часов. Пройдет также междугородний турнир по настольному теннису. К нам в гости приезжают команды «Кировограда», Вольногорська. Криворога и наши, поэтому любители настольного тенниса, мы также ждем на нашей спортивной базе начало в 10 часов. В соревнованиях по шахматам примут участие сильнейшие шахматисты нашего города. Начало соревнований в 11 часов, поэтому все, кто меня слышит, уважаемые шахматисты, мы вас приглашаем на этот праздник. Ну и изюминкой, естественно, всех спортивных мероприятий День города мы считали и считаем, что это наш традиционный мотокросс, посвященный Дню Шахтера и Дню Города. Мотокросс соревнования пройдут таким образом. 30-го, это суббота, пройдут официальные тренировки, а 31-го с 11 часов официальное соревнование традиционного мотокросса. Уважаемые желтоводцы, я еще раз говорю, несмотря на эти тревожные события, Приходите, давайте держаться вместе, поддерживать друг друга, приводите своих детей, внуков, приобщайте их к физической культуре и спорту. Поймите, что в наше сложное, трудное время только физическая культура будет способствовать здоровью ваших детей, внуков и вашему тоже. Поэтому мы вас ждем. И в заключение хочу вас проинформировать, что после длительного перерыва, начинает работать водно-оздоровительный комплекс, или, проще говоря, как мы называем, сауны. Сауна будет работать так же, как она и работала раньше, то есть группы. Час посещения группы 160 гривен. Имеется в виду 10 человек группы, это по 16 гривен за час 160, за 2 320. Пожалуйста, всем желающим посетить наш водно-оздоровительный комплекс или, короче говоря, сауну, мы просим вас, звоните по телефону 95628 или 957-57. Или мобильный телефон 095-564-04-49. Повторяю, телефоны для наших желтоводцев, кто желает посетить нашу сауну, 9 57 57 9 56 28. Прошу вас, уважаемые желтоводцы, приходите к нам.